Привет всем, ребята! Вторая часть видео. В общем, помните, в прошлом части я видео ставил. Кто не видел, смотрите на канале. Поставил все. И давления масла нету на горячую или холостых. Гидрики стучат, потому что нет давления. И вот сейчас я разобрал двигатели, смотрите. Все-таки виноват шатунные вкладыши от копейки, смотрите. Смотрите, как они стоят. Вот и вот, блин. Вот еще, вот здесь то же самое. Вот один тут, другой туда смотрит. Вот здесь сейчас посмотрим. И здесь вот нормально. Ну, короче, на двух шатунах вот такая хрень. И вот и он, считай, вон как гуляет, блядь. Хуже, чем с родными, блядь. Да, короче, вот эта вот доработка, она почему-то плохая вышла. Хотя я сразу думал, фигня выйдет, вот, потому что эти ступеньки самодельные делать, это не то. Но все-таки рискнул, и вот такая хрень. Ладно, разбираем, и вот думаю, что делать. Открутил шатунный вкладыш. Он даже тут не сидит, а тут, короче, все мои ступеньки просто разломило. Да, и на всех так по-любому, короче. Но смотрите, что я дальше буду делать. Вы подумайте, я просто сейчас поставлю стандартные вкладыши и все? Нет, это неинтересно. Смотрите дальше, как я буду экспериментировать. Ну вот, ребята, поставил, короче, родные вкладыши приоровские, шатунные. Вот. Коренные вкладыши уже новые, до этого я ставил. Там они 21.08 идут, считай, коленвал уже 21.08. Вот видно. Поршень 83 миллиметра. Вот что я уже движок поставил. Осталось головку сейчас поставить, собирать. Я буду ее также на толстой прокладке паранитовой 2112. Ну, не хочу я на металлической. Не знаю, что это. Не, ну там хоть степень сжатия другая будет с металлической, типа помощнее, компрессии побольше. Но также детонация, 95-й бензин. А я люблю ездить на 92-м. Поэтому вот так ставлю. Но это не суть. Суть в том, что надо ставить все это, заводить и смотреть, будет ли давление масла. Ну, по-любому будет, это же, считай, его не было из-за того, что я ставил вкладыш от ВАЗ 2101, и у меня их сразу же при первом запуске. И запустил, да я нормально все было, не стучал, но как до 90 прогрелся, начало стучать, и давление масла гореть, лампочка. Потому что зубцы, эти ступеньки, которые я сделал, самодельно их сточило, и все провернуло, и как-то это все работало. Я даже уже километров 10 прокатился. Ну, кстати, тянет с этим мотором 2108 блок коленвал, а поршни приоры, и с головкой от 1.4 нормально прям. И звук такой двигателя, вот когда газую, прям слышно, уже бодрее так, он наоборот прям резко набирает, и это... Звук такой басистый, приятный. Лучше, чем на 1.4 тянет и звук. В общем, смотрим. Короче, вот собрал. Все, этот же двигатель 2108, коленвал 2108. Все то же самое, но вкладыши поставил родные приоровские. Вот сейчас будет первый запуск. Не каркай. Что-то глохнет. Так. Ну и теперь прогреваем ее до 90. Короче, вот смотрите, до 90 прогрелось, и стук вот такой вот. На холостых стук. Я, короче, сейчас вот градусы, больше 90, сейчас глушу. Заглушу на минут 10, сейчас постоит, заведу и посмотрим. Так, прошло минут 10.
Давление погасло сразу, но стук не прошел. Сейчас еще немного подождем. В общем, ребята, стук так и есть, но что я заметил, едет прям очень бодро. И очень шустро набирает обороты прям. И звук такой приятный, басистый двигателя. И расход намного меньше, чем на 1.4. Я считаю, чуть-чуть еду, она уже тянет хорошо. И расход прям маленький. Но смотрите, как набирает быстро обороты. В общем, ребят, так, ну вот стукает, гидрики, не знаю что, но давление масла не горит, все нормально. В общем, ребята, удачи, подписывайтесь на канал. Вот решил 200 ехать на 5-й, газ в пол, все. С горки 140 разогнался, по ровной вот 130 еду, газ в пол прям, держу вот обороты. Короче, ребята, ну ее нахер, этот мотор, сейчас его разберу. Продам его нахрен, блок с коленвалом, обратно себе 1.4 поставлю. Либо куплю 1.8. Давайте, удачи. Короче, с мотором я помучился, но зато интересно было, весело. В общем, подписывайтесь на канал. Ребята, случилась какая-то фигня, вот такой звук двигателя. Она кое-как едет. Я не знаю, что это такое. В общем, вот такой звук. Такого я еще ни разу не встречал. Ребята, как уничтожила помпу. На шестернях вот такая вот фигня. И смотрите, с крыльчаткой что. Вся крыльчатка просто уничтожена. Я не знаю, как так получилось. Я ехал, у меня резко машину тянуть перестало. Звук такой ужасный стал. Но у меня видео есть в ТикТоке предыдущее, где называется «Убил двигатель». В общем, вот так вот. Короче, ребята, все, забил я на тот движок, надоело мне. Вот, поставил обратно свой 1.4. Правда, задолбался разбирать, снимать. Уже 3-й раз движок снимаю, одеваю. Сейчас вот свой ставил уже долго. Я это неохотно делал, потому что надоело одно и то же снимать, одевать. Все это вот. Ну, не суть. Вот слышали сейчас? Показывал, как я ехал. У меня такой гул был. Этот, помпу раздолбало. Снял. Смотрите, ролик туго крутится. Вот с таким шумом. Вот. Но у меня и на ремне ГРМ там трещина уже была, на нем опасно ездить. Я, короче, вот Каракалин покупал вот эту. Ремень сразу поменял, а там он был новый. Его хозяин сказал, что поменял, но я ему не поверил. На всякий случай поменял. И вот обратно тот ремень поставил, он прям в хорошем состоянии. Гейтс. Ролики тоже хорошие. Вот видите. Осколок такой, скол на нем. Не знаю, почему такой уже был. А на таком ездить опасно. Не, ну мне так-то пофигу, порвется ремень. Без втык не погнет, но неприятно же будет. Поэтому... А новые ролики покупать, если полностью ГРМ, там ролики с ремнем 4000. Ну, хорошие, там, АвтоВАЗ или Гейтс. Ну, АвтоВАЗ, если покупаешь на Гейтс, так и есть. А я купил у друга. Он купил Весту недавно. Ну, это было. Поменял там сразу ГРМ, потому что она может загнуть клапана. А там тоже новые были ролики, заводские, короче, там пробег небольшой. Прям вот с завода как стояли они. Вот, я у него купил их прям за 5-хатку, они прям идеальные. Прям заводские, с ними продавалась машина в салоне. Они тоже Гейтс идут. Но тут по-любому оригинал, потому что на заводе не будут подделку ставить. Считай, сколько она проехала. 1040 на них. И все нормально. Вот так вот, отвес поставлю. Сейчас, короче, еще это покажу, как заведу свой 1.4. А то вдруг тоже будет стук. Может, это вовсе не поршень стучал, а головки что-нибудь. Ну, вряд ли. Там все хорошо. Вот.
Смотрите. Все, собрал. Будет первый запуск моего родного движка 1.4. Сейчас что-нибудь накосячил, может. Не заведется, бля. Но признаки жизни хоть есть. Масло надо накачать. Так. Ну это гидрики, они должны слушать. Ну масло сейчас прокатит. Вот слышишь? Это вот чисто гидриков штук. А там прям, да. Сейчас они до 90 прогреются нормально, не указывают. Все, тишина. Я говорю, гидрики хорошие у меня. Это на том моторе стучал поршень 4-го цилиндра. Вот этот вот блок. И его на продажу, блядь. Продам. Ну, объясню, что с ним именно, и продам. Удачи, подписывайтесь на канал. Это, будет все интересно. И да, еще, пока я вот с движком-то занимался, ездил вот на этой машине Deo Nextia. Ну, старенькая машина рабочая, она по кузову вот вся такая убитая, но ездит все хорошо. И вот буквально пару дней назад, что у меня вот это вот движок был снятый, я свой ставил. На это ехал. Раз стартер не крутит, я такой, блин. Снял стартер, короче, стартер сломанный. Там какой-то бензикс. Ну не суть. И, короче, две машины обе не на ходу. Ну вот одну на ход поставил, на эту я заказал, сегодня стартер придет. Нормально. В общем, пока.